вместе с Алексеем мы сейчас пытаемся разжечь огонь. По идее, должно полыхнуть так, что мама не горюй. А, да, кстати, до хрена красивое море. Ну что, закинули сверху туалетную бумагу дровами. Ее там немножко видно. Пытаемся поджечь. Огонь пошел. Но я жду. О, туалетная бумага снизу пошла. Наши дрова сгорели, а туалетная бумага горит как надо. Гениальная мысль.